Во-первых, у нас собрание незаконно прошло. Не было письменного уведомления за 10 дней. И все разбежались, Светлана Николаевна. Все, кто был против, здесь ни одного против, все ушли, и вы не сказали. Они все ушли. Почему вы сказали, что мы закончили, что мы не голосуем? Давайте вообще, мы никуда не поедем, что вы переживаете? Что? А что? Не, ну это нормально. Все разошлись, вы сказали, что мы не голосуем. Таких больше 200. Зачем вы это У меня делаете? это было. Зачем вы подписи за углом собирали? Да за углом, Светлана Николаевна. Там была масса людей, которые были против. Вы слышали это? Ну ради бога, а что? И что ради бога? И почему это... Как могло проходить собрание, если вы голосуете за углом? Объясните. За каким углом? Вот тут за углом проходило голосование. Блин, это пиздец. Вот за этим, вот за каким углом? Все, по списку. Алексей, по списку звоним всех, кто ушел. Сейчас все придут, будет расписываться против. Это жесть какая-то.